Здравствуйте! Сегодня Кати пока месте не будет, потому что она пошла куда-то вещи. Меня зовут Влад. Ну ее, Катя, вы сами знаете. Мы сегодня будем делать обзор на наши вещи. Кто это? Привет. Так Аккуратно! ты знаете, Всем привет. Сегодня у нас еще не так много будет. Скажем, которые у нас на верху, но мы их очень хотим. Да, и первое это Ре -пе да, реперка. Да, реперка. Вы не охотитесь. Я очень хочу реперку. Мы сегодня вечером ходили в один магазин, как называется? Короче, как это называется. Да, короче, как это <свят> называется. Там были реперки всего лишь... 80 гривен. Всего лишь 80 гривен. И еще я люблю шапочки типа таких. Ну, с Да, челки. Я люблю челки. У меня не чулок, но о, очень даже похоже, только с Пока мне стена собрала 70 блин и я 70. Нам осталось только 10. Я ничего чат Не видно. А когда фавер А второе, что мы любим. Второе, что мы любим, то, что я люблю, я люблю

ну, это вообще они, конечно, конечно, не черные, они, конечно, но вам так как -то. Вообще, они такие А сильные. на третьем месте мы очень любим. Мы очень. любим сапоги, но сапоги спортивные. Спортивная обувь, в общем. Только для зимы. Это... Мы купили вот такие. Вот. Это спортивка чистая. Со шнурками. Они очень мягенькие. О, нет. ну как вы думаете, вы от такого чуда не отказались? не отказались И всего лишь всего лишь, блин, 300 гривен покупайте если вы живете в Украине, всего лишь а -а -а. не не покупайте фонки. так, еще мы еще мы будем сегодня играть Этой только ели. это будет отдельный обзор на эту да. Мы Мы ну, сегодня, сегодня это нам... Э По... Да, под... еще мы любим не только вещи, любим телефоны, сенсорные, но побольше. И планшеты. И планшеты, и ноуты. И, ноуты. и ноутбуки. Так, значит, еще мы любим, любили коллекцию стикеров, на которую мы будем делать. Да, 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 да. Те самые стикисы, которые продают Арсенко. Ну, может, россияне Ой, продавались. Россияне вот таких, наверное, и не знают. Жалко. Еще лично я люблю пузыри. Я, Бульная пузыри. Я от них тащусь. Особенно, да. когда они магазинные. Я бы не любить шарик. Хоть и Хотя бы один. Видите? Видели? Он не магазин, он тупо дуется. Вот плохо. Еще я, я люблю духи. Духи. Это очень плохо. Это нормально. Я сейчас попшикаю тебя женским. Да. Духи. <пшик>